импостера. Ах ты ж! Ты импостер? Нет, я просто его вырубил. Я что, теперь еще и пить должен? Почему эти идиоты перепутали удлинители со стабилизаторами? Все живое на планете, и котенок, и блоха, если есть у них лицо, улыбаться могут мне. Каждая семья – ячейка. Пусть со скандалами и криками. Разведенные, геи или приемные у Лили целых 3 отца. Я чувствую себя как когда Чарльз Гордон наконец принял его как свою собаку. Школа стала такой классной. Дети всего обучаются на практике. Если там так здорово, почему ты не помогаешь своим суровым? Делай это здесь прямо сейчас. Нет, не 2/3, а половину. Теперь каждый по 1/3. Ну вот теперь ты понял. Нет. Угощайтесь. Один червяк, 2 половинки. Нашего брата убили. Вы что, не заметили труп? Так в смысле свет был отключен? Свет был? Да ладно, я даже не заметил. Да ладно. Вот так вот и было все. Когда кто? Не знаю, мы не видели труп. Так, что нам делать, интересно? Я не знаю. Предлагали кикнуть. Я не знаю. Давайте это... Погодите. Он был со мной. Ну, я за него голосую. Я не знаю. Я за тебя. А я за тебя, потому что ты меня хотел убить. Но я тоже голосую за него. Он хотел убить. Вот. В смысле, я чуть не умер. Что? Песчаный крокодил не был предателем. 2 предателя остались. Вообще. Будем вместе ходить, да. Ты предатель, нет, а ты нет. Значит, это не мы. Моего брата убили. Да блин. Надеюсь, что у меня братьев нет. Ну, импостер. Что нам делать? Никто не говорит, что будет математика. Ты что, не понял, что ты капитан математической команды? Я думал, мне ничего не придется делать, как капитану итальянского лайнера. Тебе повезло, что капитана сейчас здесь нет, а то бы так встретил за оскорбление. Он бы въехал на корабле прямо в твой дом. Умрешь до конца. Опять 2 убийства произошло. Я не понимаю, почему. Да я тоже. А может, это ты убил? Да что сразу я? Ну, я не знаю. Я скипу. Я голосую за Льва. Он со мной был. Ну и что? Ну, если... Да я не знаю просто. Я тоже, наверное. Да я... А может, ты врунчик? Я скип. Я скип тоже. Давайте его. Да что? Лев не был предателем. 2 предателя осталось. Не 1. Блин, еще 2 убийства. И все, они победят.
Поверь, птеродактиль это была синяя лягушка у меня на глазах. Хорошо смотреться в Да, у нас на глазах. В смысле? Я думаю, это ты, тюлень. Да в смысле? Ну все, короче, я голосую за тебя. Что? Синяя лягушка не была предателем. Вы что? Я не был предателем. Один предатель остался. Два предателя осталось, точнее. Нет. Честно говоря, его изобретение для науки. Победа.